Христос воскресе! Сегодня, братья и сестры, мы совершаем память святого великомученика и победоносца Георгия, одного из самых почитаемых святых в Православной Церкви. Всем известна икона святого, когда на коне он поражает копьем змея. Святой великомученик Георгий – это не мифический персонаж, а это реальная историческая личность. Жил он в Каппадокии, то есть в Малой Азии, на территории современной Турции. Его отец был замучен за Христа, а мать воспитала его в христианской вере. Она вынуждена была покинуть Каппадокию, уехала на свою родину в Палестину, и там взрастила сына в христианской вере и благочестии. Георгий сумел подняться, скажем так, по служебной лестнице – он проявил мужество в боях и был почтен должностью в начале трибуна, а затем и комета, то есть высокой должностью воинской. Но когда было воздвигнуто гонение на христиан при императоре Диоклетиане, то великомученик Георгий должен был выступить и объявить себя христианином. Причем произошло это на собрании, когда обсуждалось, как наказать христиан. Римляне они любили придавать всему вид законности. И вот было собрано собрание, на котором выдвигались обвинения против христиан. И святой великомученик Георгий, который по долгу своей службы присутствовал на этом собрании, в присутствии императора, выступил открыто в защиту христиан и сам объявил себя христианином. За это он был подвергнут изощренным многодневным пыткам, а затем обезглавлен. Святой великомученик Георгий в своей жизни явил удивительный пример мужества. И не зря в честь этого святого в Православной Российской империи был установлен самый почетный военный орден. Это орден именно Георгия Победоносца. И для офицеров, и для низших чинов солдат был знак отличия военного ордена Святого Георгия, так называемый Георгиевский крест. Его нельзя было получить по протекции начальства, за выслугу лет. Эта награда давалась за конкретный подвиг на поле брани, и потому георгийские кавалеры всегда пользовались наибольшим уважением в армии. Так вот, что такое мужество? Святитель Василий Великий говорит, что добродетель есть некая середина и соразмерность. Так мужество – это добродетель, излишек – дерзость, а недостаток – робость. Мужество можно проявить не только в бою или где-то в драке. Мужество проявляется и в повседневной жизни. Так, например, надо иметь мужество, чтобы защитить слабого, угнетаемого, чтобы не лебезить перед власть имущими, уметь ответить правду начальнику. Мужество можно проявить и в внутренней, в духовной жизни, в борьбе с какой-то греховной страстью, например, со страстью пьянства, не быть тряпкой – а уметь на себя рассердиться, проявить мужество и победить эту, преодолеть эту греховную страсть. И мужество — это вовсе не есть какая-то дерзость, наглость. Мужество может быть у человека с виду скромного. По определению преподобного Евагрия Понтийского, мужество есть стояние в истине, хотя бы и встретилось противоборство. Таким образом, мужество проявляется и в том, когда человек идет против так называемого общественного мнения. І ми також, браті і сістри, должны стремитися стяжать християнське мужество і устыдиться свого малодушия, малодушия перед малішими страхами, які дають нам наше воображение. 29 квітня, у третю неділю після Пасхи Православна Церква вшановує пам'ять святих Жон Мироносець та праведних Йосифа Аримафейського і Никодима. Цього дня відзначав свій день ангела архієпископ Житомирський і Новоград Волинський, Никодим. Мелодійний передзвін пасу Преображенського кафедрального собору сповістив про початок святкової божественної літургії, яку очолив митрополит Вижгородський і Чорнобильський Павел, постійний член священного синоду Української православної церкви. Йому співслужили архіпастері та духовенство Житомирської та інших єпархій Української православної церкви. Після закінчення літургії гості привітали владику Никодима з днем його небесного покровителя, а також із возведенням у сан архієпископа, побажавши міцного здоров'я, терпіння та божої підтримки у його служінні. Митрополит Ніфонд подарував владиці Никодиму ікону святого праведного Іоанна Руського із частинкою його святих мощей. До вітань приєдналися і високоповажні чиновники міста та області. Христос Воскрес воістину Воскрес. Ми з вами, дорогі браття і сестри, спілкуємося з Богом, спілкуємося один з одним, з Богом через молитву, через пізнання, через своє відродження і з ближнім Своїм через діалог, іноді буває через певні е, життєві проблеми, негаразди, а може і гаразди. В добрі проходять наші дні. Господь дає нам земне життя. Хто ж такий Бог? Звідки ми про нього знаємо, запитують люди, де він взявся? І які в нього є властивості? Дорогі браття і сестри, ми сьогодні з вами маємо постійно шукати Бога. Адже Бог є наш Творець, Він являється нашим батьком. І Бог є. Він є вічний і є. Любов, Бог із нічого створив весь Всесвіт, видимий і невидимий, Бог Творець всього, що ми бачимо, чого не бачимо, що є і чого нема, що буде, що минуло. Бог всесильний, Бог всемилостивий. Ми з вами, дорогі браття і сестри, знаємо. Що Господь створив нас по своїй подобі, по духу дав безсмертя душі, Бог створив людство Адама і Єву. В Царстві Божому в раї, наші правоці Адам і Єва бачили Бога. Він їм являвся, він відкривав себе в спілкуванні, в підтримці, давав все необхідне. І постійно був поруч Адам і Єва бачили Бога. Життя минало, вигнання із раю. Люди відходили від Бога все далі і далі, своїм гріхом закривали бачення Бога і осліпли в духовному відношенні. Бог являється, але вже невидимим чином. Ми знаємо великого пророка Моїсея, який також. Спілкувався із Богом, бачив Бога. він через святе письмо описав і властивості, описав Бога, якого бачив. Господь через откровення, Боже Откровення, давав людям змогу бачити себе і знати, яким він є. Яким він є. Новий завіт. Господь наш, Ісус Христос, прийшов у видимий світ. І Він доповнив вчення і сам себе явив Богом. І являє Богом для всіх нас. Він і є Бог. І Ісус Христос відкрив нам велику тайну. Бог є єдиний. Бог є нероздільний, слитний. Але Бог є Свята Трійця. Бог Отець, Бог-Син і Бог Дух Святий. Нам відкрито лише те, що Бог-Отець постійно народжує предвічного Сина. А Дух Святий постійно ісходить із Бога Отця. Єдиний Бог. Бог є любов. Святий угодник Божий, рівноапостольний Кирил розкриває тайну Божої трійці, таким чином. Він наводить простий приклад. Сонце. Це є коло, яке безкінечне і вічне, без початку і кінця. Є світло і є тепло. Дорогі браті і сестри, здається, три різних властивості, але одне. Так і Бог. Нам потрібно про це пам'ятати і для себе постійно шукати, відкривати. Звісно, велике таїнство Святої Трійці. Ми своїм обмеженим розумом не можемо до кінця пізнати всієї величі і того, яким являється для нас Бог єдиний в трійці. Але ті люди, які мають в своєму серці віру, вони відчувають Бога, єдиного Бога в духовному нашому житті. Ми також подібні до Бога. Ми маємо і матерію, це наше фізичне тіло, і дух, і безсмертну душу. Дорогі браті і сестри, ми маємо бачити Бога через Його святі справи, чудеса, які Він нам сьогодні дає, на які ми мало звертаємо увагу. Тож пізнання Бога буде для нас завжди потрібне і через це пізнання. Ми з вами будемо бачити Бога і спілкуватись із Ним. Христос Воскрес воістину Воскрес! Браті і сестри, в рубрикі Старінки історії ми продовжуємо знайомитися з історією православ'я на Житомирщині по описанням її святих подвижників. Мы уже знаем многих мучеников, которые пострадали в советское время. И не все знают о том, что были мученики и до революции. Правда, не на территории Российской империи, а на территории Австро-Венгрии. И одним из таких мучеников, жизнь которого связана и с нашим Житомирским краем, является священномученик Максим Сандович. Этот святой родился 31 января 1886 года в северных пределах Австро-Венгерской империи в русинском или Лемковском селе Ждыня в семье греко-католического псаломщика. Учился он в гимназии в старинном прикарпатском городке Новый Сонч. Уже в то время он поражал своих товарищей, сокурсников такой искренней набожностью и желанием уже с детства стать монахом в одном из монастырей с наиболее строгим уставом. Три месяца, будучи юношей, он провел в известном Креховском Ставропигиальном Базилианском монастыре. Это греко-католический монастырь. Вот, однако вот атмосфера этой обители оказалась для Максима Сандовича неприемлемой. И он уезжает оттуда и становится послушником в Почаевской лавре. Огромное влияние на него оказал в то время священно архимандрит Почаевской лавры, архиепископ Волынский и Житомирский Антоний Храповицкий. Именно по его благословению он поступает в Волынскую духовную семинарию, которая находилась в городе Житомире, и оканчивает ее 11 сентября 1911 года. Владыка Антоний рукополагает Максима Сандовича в сан священника, и благословляет его для служения возвратиться к себе на родину, на Лемковщину. Отец Максим попеременно служит в нескольких прикарпатских селах, где обращает множество греко-католиков в православную веру. Со стороны австро-венгерских властей он подвергается постоянно гонениям и многократно арестовывается и заключается в тюрьму. Так, 28 марта 1912 года Отца Максима арестовывают и переводят во Львов, где обвиняют в шпионаже в пользу Российской империи. Несмотря на абсурдность обвинения и на отсутствие доказательств, власти более двух лет держали православного священника в тюрьме, а в конце обещали ему освобождение, но с условием, что он переходит из православия в унию. Конечно же, отец Максим отказался, и это могло стать причиной самого сурового приговора, однако произошло почти чудо. В 1914 году он был освобожден и вернулся в родное село Ждыню. Однако с началом Первой мировой войны, которая началась в 1914 году, отец Максим был вновь арестован. Вместе с ним арестовали всю его семью, множество односельчан, которых обвинили в русофильстве. А 6 сентября 1914 года без суда и следствия австрийская военная команда на территории во дворе горлицкой тюрьмы расстреливает отца Максима. Причем расстрел этот был произведен с особой жестокостью на глазах его беременной жены. Последние слова отца Максима были возгласы, обращенные к его близким и одноверцам. Да живет святое православие, да живет святая Русь. Вдова отца Максима Сандовича, Пелагея Сандович, урожденная Григорук, простая белорусская крестьянка, дочь сельского священника, прошла концлагерь Талергов и в этом концлагере родила мальчика, которого также назвала Максимом в честь отца, и он также стал затем православным священником. Отец Максим Сандович был прославлен Польской православной церковью. Его канонизация была совершена 7 июня 1994 года, и особый акт э, Польской Православной Церкви провозглашал «К пущей славе святые православные церкви в Польше ради мученической смерти блаженно почившего отца Максима Тимофеевича Сандовича, последовавшего 6 сентября 24 августа 1914 года в ограде Горлицы, ради всеобщего его почитания среди народа Божия, изволися Святому Духу и нашему молитвенному единодушию признать достойным, угодным Богу и на радость Христовой Церкви отца Максима Священномученика, положившего душу свою за святое православие, причислить к лику святых. Аминь. Торжественные богослужения по канонизации священномученика Максима Сандовича прошли в сентябрьские дни 1994 года. И по признанию очевидцев, такого торжества на Лемковщине, такого торжества православия они не помнили давно. Отец Максим жил некоторое время в Житомире, и поэтому также почитается и православными житомирянами. На этом мы заканчиваем сегодняшнюю передачу. В следующей передаче расскажем еще об одном подвижнике нашего житомирского края, священномученике Аркадии Остальском. До новых встреч!